Всем привет! Сегодня я вам расскажу о очень вредных настройках ваших телефонов, ваших смартфонов, планшетов. Все, что базируется на операционной системе Android, неважно там 12, 13 Android, либо там ниже версия, или же у вас телефон какой-то другой модели, Xiaomi, Samsung, Honor, Huawei и так далее. На всех этих телефонах, к сожалению, есть вот эти вредные настройки, которые, во-первых, разряжают вашу батарею, во-вторых, они работают постоянно в фоновом режиме, идет нагрузка на ваш процессор, на оперативную память, но самое главное то, что эти настройки, они имеют доступ реально ко всему телефону и особенно к вашим всем перепискам, которые вы храните у себя в обычных мессенджерах, это Skype, WhatsApp, Viber, Telegram, в общем абсолютно любой мессенджер, где вы общаетесь, кому-то пишете личные сообщения, либо вам присылают сообщения, все вот эти уведомления, к сожалению, читаются вашим телефоном и непонятно куда отправляются. Но если бы это были только мессенджеры, это еще абсолютно во всех приложениях. То есть неважно, даже просто самая обычная игра, либо любое другое приложение, программа, которая не относится к переписке, там тоже все сканируется, то есть что вы делаете в этом приложении, что нажимаете, если там даже что-то вводите, это все опять же сканируется. Я буду показывать несколько настроек, потому внимательно смотри, не пропускай, потому что на разных моделях эти настройки могут называться по-разному. Если ты не подписан на канал, обязательно подпишись и не забудь поделиться с другом, чтобы он тоже знал, как делать вот эти настройки, как отключать, чтобы не было никакой слежки, чтобы сделать телефон намного лучше и пользоваться телефоном намного проще и намного спокойнее. Итак, нам нужно зайти в наши стандартные настройки. И вот здесь ищем такой блок настроек, в котором у нас находятся и пароли, и безопасность обычная, и защита конфиденциальности и тому подобное. Телефоны во всех разные, но на каждом смартфоне есть такой блок, где отдельно вынесены вот эти все функции. Нам нужно найти защиту конфиденциальности. Заходим на эту строку. И вот здесь есть еще немножко ниже полистав специальное разрешение. Здесь производители телефонов реально очень хитро поступили. Если вы почитаете, то здесь написано «Следите за тем, как приложение использует конфиденциальное разрешение». То есть кроме того, что по умолчанию они взяли самостоятельно все повключали, ну и немножко припрятали эти настройки, написал при этом, что следите сами за этими разрешениями. Так вот сюда мы конкретно и будем заходить. Зашли, здесь вот есть много различных функций. Первым делом, куда мы зайдем, это изменение системных настроек. Заходите сюда. И вот здесь обратите большое внимание, что конкретно здесь разрешено. Смотрите, приложения, понятное дело, будут во всех разные. Первое, это диктофон. Берете и отключаете разрешение системных настроек, чтобы диктофону не было этих разрешений без вашего ведома. Выключаем вот эту штуку. Если вы, конечно, об этом не знали, то проделывайте вот эти действия. Если знали, то вы огромные молодцы. Камера. Смотрите, у меня уже это отключено, но по умолчанию было тоже включено. Проверяйте, в общем, у себя. Если вы когда-то выключали, то, слава богу, эта настройка будет выключена. Дальше, программа MSA, она ответственна в основном за большинство рекламы в вашем телефоне. Отключайте ее тоже, чтобы не было доступа. Дальше мессенджеры, все мессенджеры, где идет какая-то переписка, ваша банковская какая-то информация и тому подобное. То есть вы по-любому где-то что-то писали, что-то кому-то отправляли. Вот всем мессенджерам нужно это запретить. Допустим, Viber. Видите, запрещено. У вас тоже должно быть запрещено. Skype. Тут тоже запрещено. Запрещайте. Если какой-то другой любой мессенджер, то точно так же проделывайте, заходите сюда. Если вы сюда ни разу не заходили и не проделывали таких действий, то у вас абсолютно вот это каждое приложение, оно будет активно. Если у вас встречаются какие-то игры, вот смотрите, я пока листал, вот какая-то игра попалась, вот какая-то игра, вот играм 100% запрещайте, чтобы было вот так вот запрещено. Я уже ранее это все просто показывал в других видео, и некоторые настройки у меня уже отключены. Но самая вредная настройка еще впереди, потому не спеши переключать. Смотрите, она работает на системном уровне, потому нажимаем еще и показать системные процессы. И вот здесь нужно еще раз полистать и найти эту настройку. Это только
кусочек действий, которые нужно сделать с этим приложением, чтобы оно не мешало работе и не читало все ваши уведомления. Вот эта настройка Analytics. Здесь ей запрещаете изменение системных настроек, чтобы стояло так же, как у меня. Дальше возвращаетесь. Снова вы попали в специальный доступ. Здесь ищите теперь строку, которая называется «Доступ к данным об использовании». Заходим сюда. Опять же, здесь будет очень много приложений. Мы ищем только одно приложение, которое называется Analytics. Вот оно. Заходим сюда. Здесь разрешен доступ. Это приложение сможет отслеживать, какие еще приложения вы используете и как часто. И даже определяет и оператора сети, и язык, на котором вы разговариваете автоматически. В общем, отключайте вот эту функцию в обязательном порядке. Но не спеши переключать, это еще не все. Возвращаемся назад, еще назад стрелочку. Теперь самая важная настройка, которая называется по-разному на всех телефонах. Конкретно сейчас показываю на телефоне Xiaomi уведомления на устройствах и в приложениях. Заходим сюда и вот здесь смотрите. Analytics у вас тоже будет активирована. И вот эти все уведомления. Обязательно отключай. Вот, отключаю верхний ползунок. Отключить. Возвращаемся. И теперь смотрите. Если его включить, угроза чтения, управления уведомлениями является конфиденциальным разрешением. Предоставляя это разрешение, вы ставите под угрозу конфиденциальность личных данных и сохранность своего имущества. И тут перечень тех приложений реально. Вот чтение всех смс, включая финансовую информацию, то есть чтение всех ваших мессенджеров. Потому мы запрещали доступ ко всем мессенджерам, чтение уведомления мессенджеров, чтение всех уведомлений. В общем, тут прямым текстом написано, что эта программа, это реальная угроза, но почему-то по умолчанию это все включено на каждом телефоне. Потому перепроверяй, проделай все вот эти действия, что я показывал, отключай обязательно и не давай разрешения конкретно этой программе и еще тем программам, которые я показывал. Касательно того, что я говорил, что на разных телефонах по-разному называется, на других телефонах может называться адаптивные уведомления. Их, допустим, немного переименовали и сделали как уведомления на устройствах. Если вы не находите у себя такую настройку, то ищите у себя адаптивные уведомления. Если не находите адаптивные, то, понятное дело, ищите уведомления на устройствах. Обязательно подпишись на канал и не забудь поделиться с другом, чтобы он тоже сделал эти все настройки. Немного переименовали и сделали как уведомления на устройствах. Если вы не находите у себя такую настройку, то ищите у себя адаптивные уведомления.